Вот такой вот кастик у нас. Богдан Николаевич свой маленький сейчас будет делать. А я... Ну, ничего не делаю, отдыхаю. Сейчас я подхожу, посмотрим. И я как раз включил камеру, сейчас сниму. Спички при тебе? Так, вот еще мой. А Богдан Николаевич чуть в стороне. Ну, конечно, я бы вот на этом месте лучше делал. Ну ладно, тебе видней. Идеальный костер. Ну давай, давай. Ой, наступил. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка посмотрим, сдаст ли экзамен Богдан Николаевич сегодня на разжигание костра. Первый раз, к сожалению, у него не удалось. Сейчас переэкзаменовка. На разжигание костра после позавчерашнего сильного дождичка. Немножко в отсыревшем, так сказать, состоянии. Первый раз не получилось, но сейчас он учел ошибки и разжигает. Разжигает, посмотрим. Пока еще рано говорить, получилось аль нет. Решил две спичечки Богдан Николаевич взять. Что ж, оно даст больше энергии, даст больше запала. Аж я коробка сразу скажу. Лучше беги. Так. Так, пока мисс Богдану Николаевичу, к сожалению, не удается и запалить бумагу. Хотя она без костра. Что-то сегодня он не ударя. Ну, ничего. Второй раз уже как бы первый психологический взял он голубенькие спички. И надеемся... Так, ну бумага вроде занялась. Это уже показатель. Будет хорошо. Но бумага на бумагой. Но если к чему на бумаге перекинуться, если тонкие палочки подложил ли их Богдан Николаевич, вот что нас интересует. Больше я вижу тут толстые палки. Боюсь, что может и не хватить тонких. И костер. Да, все будет. Богдан Николаевич услышал пожелание. Но Да, видишь, я смотрю, ладится. Хватает и более плотных палочек. Наверное, Да, должно положил. пойти. Хватило и тонких, и таких. Надеюсь, все. Это уже все. Финиш. Да, думаю, удался костер. Уже у меня предпосылки, Конечно. что все порядочком. Все, экзамен сдан. Да. Ну, не с первой попытки получилось, но получилось. Не беда, да. Я не считаю, что это да. Все. Да. Вот именно, да. И уже опыт уже совсем другое. По-другому. Тогда сейчас ты уже и правильней. Хотя можно было побольше бумагу скомкать. Ну ладно. Ну что ж, все хорошо. Хорошо. Так, это я заберу, наверное, себе на костер большие. Они тебе не нужны. Хорошо. Забирай. А я буду говорить, как это много. Хожу босячком. Очень приятно, очень круто. Так,
Уже идет дело. Что, надо подложить сразу. Лопс. Хай горит. Хай. Чисточка идет, слизь выходит при всех раскладах. Все трухлявое, конечно. Жучки. Выходил овец, чтоб не погибнуть тебе в муках. В костре заживо запеченным. Какой-то жучок там был. Оба! Нехай. Все, теперь забьем на это. Пойдем глянем Богдана Николаевича. Кастрик. Что там у него? Ну что, это... Ладно, это еще такое. Не сам делай. Что я смотрю? Так. Снял я уже эту. Сейчас я буду раздеваться полностью. Потому как тепло. Это было неприятно. Тепло. Можно тусить раздетым. Хорошо. Сегодня летом. Хорошо в деревне летом. Забираем и эту мы, наверное. Дощечку. Ворует. Воровство. У тебя есть вокруг, где развернуться, Богдан Николаевич. Ой, я уже привык босиком. Тебе сильно крупнозернистые не нужны 200 лет. Ну, пока да. Ну, пока. Ориентируйся больше на маленькие и я тебе не рекомендую большой костер разжигать. Ибо зачем? Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Даст Бог, пройдет чистка. Это ж может у меня и вес начнет расти. Неспроста ж у меня энергия лупанула. И без черешни, и без всякой хрени. На сачку да на авокадинке. Ну и виноградинка я добавил чутка. Может, виноградинка придала мне силу. Не, ну я думаю, все в комплексом. Солнце, воздух и вода, фрукта, кушнарев. Короче, все дают энергию мне. Молодцы. Молодцы. Наконец-то меня вспомнил Артем Сергеевич. Конечно, поджурил меня немножко, так по-отцовски. Отцовского леща такого не давай, Николай Николаевич. Вижу, ты меня любишь, говорит. Да ясен день, как такого красавца не любить? Но любим мы тебя не за твое душевное состояние. Ну, то есть за некоторые твои недостатки, а именно за то, что ты все-таки работаешь. Как можешь, криво там, боком, но тем не менее, мне еще до тебя далеко на фруктоедческий этот самый эгрегор, скажем так. За это тебе респект и уважуха и благодарность. А Николай Николаевич, когда он станет первым фруктоедом, он тебя не забудет. Он есть первый. Потому что это, как бы, я первый фруктоед, не барыга. И о котором все знают.
И сейчас ты говоришь, какой я, да, и уродливый, и галимый. Но уже этим, той осенью, я думаю, я буду совсем другим. Если вот сейчас я смотрю сегодняшний день, уже я буду этим. И тогда как? Твои останутся, не переживай. Твои адепты, хомячки, никуда от тебя не денутся. И новых к тебе идут. Ну и ко мне придут. А я буду лидером. Потому что я на этом не буду ничего зарабатывать. Я буду просто это продвигать. Поэтому я буду первым. Что интересно, хочу упомянуть, что Артем Сергеевич не преминул еще раз назвать себя фруктоедом. Кутного он оставил в скобочках, заметьте. Заметьте, что есть, говорит, фруктоеды, конечно, в кавычках, которые до сих пор мечтают о такой еде. Все мысли у них о ней. Кто имеется в виду? Дмиха Кутный, Штепа. Это ж тебя, Артем Сергеевич, имеет в виду, что ты при своем 8, 10 годках фруктоедных, в кавычках, на самом деле никакой ты не фруктоед, а галимая, как это сказать, троцкист фруктоедческая этой самой, во как я назову. Троцкист в фруктоедческой среде. Троцкий. Дмитрий Троцкий у нас теперь оказывается. Вот оно. Наконец-то я понял, кто это. Психотроцкизм есть. По умолчанию одно, по оглашению другое. По оглашению у него коммунизм и свобода, равенство и братство, по умолчанию рабская система. Точнее, ну, у Кутного это возврат в обычную матрицу и полная остановка фруктоедения. Вот это работа, цель Кутного. А Кушнарев не. Он не такой. Не. Кушнарев работает на ФЕ. Он жертвует своим организмом. Как-то его прокачать. Не знаю, каким способом ему удается это самое, форму свою держит. Ну, явно, что на фруктах ты не будешь на этой форме, потому что именно надутый. Но он не такой-то и надутый, с другой стороны. Шварценеггер он не будет, потому что он не травмируется. Я уже говорил об этом. Кстати, спросите у Артема Сергеевича, кто может это, что физиология фруктового качания. То есть я по своей, ну как, никчемности и незнании материала, это что Артем Сергеевич изучил и заканчивал высшие университеты. Он в курсе, как вот это мышцы растут, из-за чего. Я по своему такому поверхностному знанию знаю, что они травмируются с чрезмерной нагрузкой. И из-за этого увеличится в размере. У меня вопрос. Если на фрукте мышцы перестают полностью травмироваться, хоть ты на них 1 миллиард килограмм взвесь, им похрену, как они будут увеличиваться в объеме? Если они, да, сила увеличится, но объем не увеличится. Где они возьмется тогда это объем? Был такой один Пупырин. Он все говорит, для Качалова надо разумная зашлаковка организма. Вот так он это называл. Он там орешковую воду, какую-то нечисть, короче, жрал, чтобы типа мышцу нарастить. Ну шо, ну это не мой путь стопроцентного фруктоеда. Как удается Артемке, я не знаю. Ну и пусть он ответит,
как это он видит вот, со с высоты своего образования, со с высоты своего величайшего разума, этого самого. Как? Спросите, кто к нему в доступе и кто меня это самое смотрит. Как прокачаться, если не травмируются на фруктах мышцы? Никакой нагрузкой. Сейчас они может травмироваться. Даже и в его этом, в 3 года он не чистый вовсе. Уж не говоря там за меня. А когда он станет абсолютно чистый, то будет у него расти мышца, чи нет? Чи она и это, вот это сейчас все равно, это сейчас у него вот эти излишние мышцы, это грязь, скажем так, которая там засела и которая выйдет в конце концов. То есть вес, то есть мышечная масса у него спадет, а сила вырастет. Я считаю, так будет. Бери, бери, бери. Только не возле меня, чтобы оно на меня не отпало. Нет, может, а что, нету других, Богдан Николаевич? По-моему, тут таких пеньков 50 штук. А ты сейчас разломишь, и он весь рассыпется, и из-под меня весь выпадет. На той стороне нету, только на этой есть. Я понял, ну ладно. Богдан Николаевич мои решил. Я у него их потырял, теперь Богдану Николаевичу меня тырит дровишки. Ну что ж, справедливость восторжествовала. Вопросов нету. Пойду гляну еще Богдана Николаевича. Кастрик мой горит. Сильно не буду его раскочегаривать. Богдан Николаевич, я голяком люблю. А я заметил. Говорит, нема, и все. Вот то вот вот так, не такая самая, как была веточка, вот то лежит. Не. Не заметил, ну не беда. И вот то там все, ну да ладно. Нужно справедливость, главное, чтобы восторжествовала. Тут я, кстати, спорить не буду. Кстати, вот этот пенечек тоже, наверное, упадет, если его чуть-чуть прищемить. Не? Не факт. Да не упадет. Я вижу, что он сильно стоит. Но это нужно, да, смотреть все. Вот там, ну тут каждый вид нужно смотреть, каждый на что какая это способна. Ну, в общем, такие у нас по воскресеньям контентики. Занимаемся сейчас таким макаром. Выходим на природку. Скажу, что я. Когда 3 дня назад я приседания делал, 200 приседаний с гантелями. Болят мышцы. Ну, именно как после этого, вы поняли. Ну, после вот, когда долго не занимаешься и позанимаешься, нагрузил я хорошо. Хоть и говорят, что... А так я смотрю, кто и раньше меня, кто и позже уже попроходило. Ну, там где-то мы, ну, где-то в одном мы районе начинали с фруктоедами, с некоторыми. Они уже, чистка у них закончилась. Как раз уже и давно. Так что уже и мне пора уже. Куда? Вот, хоть я и старше всех, но тем не менее. В общем, кто не бросил, те держатся. Кто в трансформере, кто без трансформера. Ну, один, скажем так. Один без трансформера. Остальные в трансформере. Ну да и бог с ним. Как есть, так есть. Спасибо еще раз тебе, Артемка, что меня вспомнил незлым тихим словом. Спасибо, что направил меня, даст Бог, в пользу. Хотя в любом случае, как бы я не закончил, я не жалею за то время, что я потратил. Потому что все было суперски. Суперски было охренительно, даже если я и помру. Ну чего, конечно,
и не будет. Ну, все. Благодарствую.